Пылесос Samsung HEPA Filter System. Шильдик модели отсутствует. Со слов клиента, сильно тарахтит. Вилка маленькая. Включаем и проверяем. Так и есть. Будем разбирать. Открываем крышку фильтра. Сам фильтр. Забитый фильтр. Вытаскиваем мешок. Входной фильтр. Войлочный. Винты. Раз, два, три. Снизу винтов не наблюдается. Будем откручивать. Шнур убирается с подталкиванием. Откручиваем. Снимаем крышку отсека двигателя и платы управления. Наличие пыли. Оценяем разъем питания и разъем двигателя. Винты. Раз, два. Снимаем крышку насоса. И вот наш двигатель. Нижний уплотнитель антивращения. Пластиковый. VCM K40HU. Верхний уплотнитель скрипит при вращении. Подшипники разбитые. Ну, будем менять. Убираем в сторонку корпус пылесоса и будем работать с двигателем. Отгибаем загибы крышки крыльчатки. Четыре загиба. Вначале нужно открутить щетки. Откручиваем. И откручиваем. Головка на 12. Трещотка. Резьба у нас по часовой стрелке откручивается. И вот плоской отверткой между ротором и статором просовываем и поворачиваем, распираем, чтобы у нас ротор не вращался. И по часовой стрелке откручиваем. Шайба. Молотком простукиваем, снимаем крыльчатку. Еще две шайбы. Дальше у нас два винта распределителя воздушных потоков. Дальше 4 винта крепления якоря. И надо выколотить, сзади он подшипник приклеен к корпусу двигателя. Любым металлическим продолговатым предметом выколачиваем якорь из корпуса. Крышка задняя, пружинистая шайба, и все, можно сказать, двигатель пылесоса разобран. Якорь. Два подшипника спереди и сзади.
царапина от отвертки. Все, будем снимать два подшипника. Для этого у нас есть съемник, можно использовать другого вида. Я вот таким образом пользуюсь этим. Задний подшипник легко снимается. Он близко к выходу находится. Таким вот упором. Упираясь в ось якоря битой, его снимаем. Подшипник 608Z. Теперь передний. Передний у нас еще мешает крепеж якоря. Чтобы у нас бита съемника не слетала, мы накручиваем немножко на одну резьбу гайку. Все, сняли мы крепеж. Осталось снять подшипник. Также закрепляем съемник на подшипнике, губки съемника на подшипнике. Упираем битой в гайку, накрученную на ось. Все крепко держится. И закручиваем. Слышим треск, как он идет по оси. Подшипник уперся в гайку. Снимаем съемник. Снимаем гайку. И уже на последних шагах можно уже не непосредственно упором на ось. Соскальзывает бита, ось тонкая. Можно в центре. Я иногда просверливаю небольшим сверлышком вороночку, чтобы бита не соскальзывала. Ну, у нас так получилось. Подшипник. Отсутствие, видно, некоторых шариков выскочили. И будем насаживать новые. Для насадки новых мы будем применять тиски. И чтобы подавливать подшипники на ось, подбираем гайки больших диаметров, чтобы при давлении с помощью их запрессовывать подшипники на ось. Вот у нас два подшипника, гайки. Возьмем еще один старый подшипник, чтобы на начальной стадии оси он еще тоже нам помогал. Задний подшипник насаживается без проблем. Просто устанавливаете на ось, подтягиваете в тиски и затягиваете. Все, он установлен на своем месте. Берем следующий подшипник. И здесь уже немножко изобретаем. Вот так вот старым подшипником. Поднасадим немножко его. А дальше уже будут помогать нам подобранные ранее гайки. Такая конструкция у нас получилась. Все, насадили. Собираем движок в обратном порядке. Задняя крышка подшипника, пружинистая шайба, якорь. Немножко подстукиваем, чтобы сел он на свое прежнее место. Клеем я не пользуюсь. Он сидит там плотно.
Так что наличие клея не обязательно. Здесь без фанатизма выпрямляем, постукиваем молотком, чтобы у нас вращался свободно якорь. И в то же время он не болтался, не ходил по оси. Закручиваем винты, подтягиваем вручную. Были случаи, что они откручивались. Так что все винты тщательно подтягиваем. Распределитель потоков. Проставочная шайба. Следом идет шайбы крыльчатки. Вначале нижняя. Пупырышками вниз. А это наоборот вверх. И гайка. Если откручивали мы по часовой стрелке, значит закручивать будем против часовой. Способ закручивания бывает разные. Можно применять болтоверт, можно какую-то ткань наматывать на якорь. Я делаю так. Царапинка, которая появляется на якоре, большой роли на последующую работу двигателя не играет. Плоскую отвертку между якорем и статором насаживаем гайку. Переключаем переключатель трещотки в обратное положение и против часовой стрелки закручиваем ее на оси ротора. Одновременно распираем отвертку сзади между ротором и статором и затягиваем. Все. Проверяем, как крутится. Крутиться должно быть свободно, даже по инерции. Бывают случаи, что после таких сборов ротор не крутится, поэтому приходится перебирать. Поэтому на начальных стадиях сборки смотрите все внимательно. Заколачиваем загибы крыльчатки и устанавливаем щетки. Проверяем. Все, двигатель в сборе. Устанавливаем передний и задний уплотнители и обратно в свою ячейку. Заправляем провод в щель. Устанавливаем крышку. Подсоединяем разъемы двигателя и питания. И закручиваем верхнюю крышку. Пока не собираем, давайте сразу проверим. Включаем. И слушаем. Работает ровно. Усиление мощности никак не влияет на равномерность шумов. Шнур убирается. Теперь ставим уже верхнюю крышку. Подкручиваем регулятор мощности по минимуму, чтобы он совпал. Также по минимуму ручку регулятора на верхней крышке, чтобы это все совпало. И регулятор, потенциометр зашел в ручку на крышке. Передний фильтр, пыльный мешок. Задний фильтр. Задний фильтр рекомендуем клиенту поменять. Это будет условие гарантии. Включаем и проверяем. Проверяем мощность всасывания простым способом. Прикладываем ладонь. Если он немного приподнимается, значит мощность всасывания хорошая. Выключаем. Опять проверка шнура. Все. После этого считаем, пылесос готов. На этом все. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Всего хорошего. До новых встреч.